Всем привет, это Михаил Кобзарь, ProLand TV. Бренд Logacam представляет новинку в своем широком ассортименте осветительных приборов. Это у меня светильник, модель Logacam GL200 DMX Bicolor V. Давайте разберемся, что нового в этой модели и чем она отличается от GL100, которая выходит уже довольно давно. Вообще Logacam довольно давно работает со светодиодными источниками света. Это позволило увеличить яркость, энергоэффективность приборов и оптимизировать их использование при питании от аккумуляторных батарей фирмы Logacam. Естественно, там, где недоступно питание от электросети. Ну, в общем, если вкратце, то светильник GL200 светит вроде бы в 2 раза ярче, чем GL100, но не только. Помимо этого, у него есть очень интересные опции, и вообще это обновленная модель. Давайте посмотрим на нее подробнее. Итак, что у нас в комплектации? Это светильник со шторками, которые снимаются. Далее блок питания, довольно мощный. Провод питания 220 вольт для присоединения блока питания. DMX кабель, потому что светильник управляется по протоколу DMX и подключается в большую сеть для того, чтобы менять цветовые картины и удаленно как раз менять параметры этого прибора, яркость и цветовую температуру. Это удобно, когда у вас очень высокий потолок и вы просто физически не можете сзади подлезть как-то, ну или вам нужна лестница. И страховочный трос, конечно, тоже необходимая вещь, особенно при подвесе на потолке. Есть еще небольшой ключ, но я думаю, это вам будет просто приятным дополнением. Посмотрим на сам светильник. У него передняя часть выглядит как у всех светильников. Я вижу здесь сразу и вам сейчас покажу рассеивающий элемент, под которым расположено очень много светодиодов. Вес светильника около 9 кг, поэтому достаточно просто взять его в кофре куда-то в багаж самолета или положить в багажник автомобиля. Размер прибора 70 на 55 на 9 сантиметров. Весит он 9 с небольшим килограммов. Под рассеивателем, как вы видите, расположено 1920 очень ярких светодиодов. Прибор с переменной цветовой температурой, это значит, что 960 светодиодов у нас с температурой 3200 кельвинов, а вторая половина с температурой 5600. У светильника 4 шторки для формирования потока. Есть достаточно мощная лира для крепления прибора на штатив или для того, чтобы его подвесить на потолок, на потолочную систему. Давайте перейдем на заднюю часть, посмотрим, что же у нас здесь. Я его переверну для этого. Закрою шторки пока и покажу, что у него есть интересного сзади. Да, еще лиру стоит, конечно же, перевернуть, потому что это будет неудобно тогда ставить. Лира у нас фиксируется довольно-таки жестко. Можно подтянуть это усилие при помощи ключа, либо при помощи любого другого инструмента, который у вас есть. Но я думаю, вот этот ключик, он вам в любом случае пригодится. Да, как раз вот здесь вот он с одной стороны вставляется. Давайте посмотрим на заднюю панель. Здесь все достаточно функционально и интересно. Две площадки для аккумуляторов V-Log, причем в одну площадку можно вставить блок питания, для того, чтобы он где-то не болтался. У блока питания разъем XLR 4 пин, стандартный 12 вольт. Далее у нас блок управления, достаточно функциональный также. Здесь есть две кнопки. Одна включение прибора и вторая включение или отключение вентилятора. Если он вам необходим, если у вас очень жарко где-то, вы снимаете горячим летом на улице, либо в студии, где у вас действительно может быть жарко, даже со светодиодными источниками освещения, все равно это пригодится. Два регулятора. Один, естественно, для яркости и второй для цветовой температуры. Причем вот этот верхний, он нажимается, и тогда прибор переходит в режим выбора DMX адреса. Напомню, что это протокол для управления светильниками удаленно от пультов, от компьютеров. В общем, это очень хорошая система. Что здесь есть еще? Индикатор питания для аккумуляторов, чтобы вы знали, сколько у вас осталось. Но вот от такого аккумулятора, точнее от двух, если их сюда разместить, это у нас Logacam 110 V-Pack, прибор проработает не менее 2 часов. Ну, на максимальной яркости может быть и поменьше, но на средней 2-2,5 часа это точно. Аккумуляторы, естественно, фирмы Logacam. Это бренд компании
ProLand и приобретайте их, конечно же, в комплекте к вашему светильнику. Также есть две ручки для того, чтобы управлять этим прибором, ну, именно направлять свет куда это необходимо. Лира стандартная, крепление для штатива или для чего-то еще. И, конечно, если вы будете подвешивать этот светильник к потолку, чтобы он в случае падения кого-нибудь не прибил, пользуйтесь всегда страховочными тросиками. Такой трос входит в комплекте, у него очень классный, удобный карабин. Давайте посмотрим еще на верхнюю часть, то есть на основную, которая светит. Шторки снимаются, здесь есть два фиксатора наверху. Все это делается достаточно быстро. Для чего это нужно? Во-первых, если вам нужна именно полная заливка вашей студии, вашего съемочного пространства, то шторки вам не нужны. Но также есть очень интересная опция для этого светильника. Это соты. Что делает сота? Она ограничивает пучок света, потому что при использовании светильника без шторок, либо с полностью раскрытыми шторками, угол у него примерно 120 градусов освещения, то есть достаточно широкий. Сота сужает его примерно до 80-90 градусов и делает свет более контрастным и более интересную картинку. Но, конечно, как настраивать свет, полностью зависит от вас, от ваших задач. И светильник позволяет все это делать в достаточно уже широких пределах. Это вот первая модель с таким сотовым рассеивателем в линейке Logacam. Давайте включим светильник. Сейчас я присоединю блок питания, чтобы не тратить аккумуляторы. Естественно, напомню, что он цепляется сзади в одно из посадочных мест для наших аккумуляторов. Давайте я его вот так аккуратно положу и буду все подключать. Есть разъем XLR 4 пина и такой же разъем есть на блоке управления устройством. Далее у нас идет стандартный провод 220 вольт, питание, все обычное, ну так называемые компьютерные розетки. И теперь осталось подключить его в сеть. После этого я нажимаю кнопку включения, дисплей загорается, на нем я вижу яркость сразу, температуру цветовую и DMX канал. Вы это видите на экране, и у меня включен вентилятор. Пока, я думаю, можно его отключить, и теперь я буду вас слепить. В данном случае яркость у нас 10% всего, это минимальная яркость, и давайте покрутим ее до 100. Вот видите, какой он яркий. Причем это температура 5600 кельвинов, да, холодная так называемая. Теперь я ее скручу на 3200. И видите, что у нас очень быстро и также плавно меняется цветовая температура. Можно поставить где-нибудь посередине, ну, допустим, 4500. Вот такой смешанный свет. Очень удобно то, что при изменении цветовой температуры у нас не меняется яркость прибора. Ну, может быть и меняется, но в очень небольших пределах. Кроме этого, светодиоды здесь очень качественные. И параметры CRI и TLCI — это качество, такой показатель качества света, именно его четкости, яркости, соответствия цветовой температуре и передачи оттенков как раз изображения, которое вы снимаете, они очень высокие, порядка 97 единиц, что здорово подходит для кино. И кроме этого, светильник не мерцает. Ну, конечно, если вы не занимаетесь высокоскоростной съемкой, где необходимы уж очень высокочастотные светильники, для кино его достаточно, для съемки до примерно 240 кадров в секунду его хватит, и у вас не будет эффекта стробоскопа в вашем кадре, в вашем продакшене. Теперь для того, чтобы показать, как же все-таки светит этот прибор, я выключу два моих прибора Logacam, причем один из них люминесцентный, вот здесь, другой светодиодный. Поставлю только этот светильник и начну с минимальной яркости 10% и потом доведу ее до 100%. Я сделаю это с сотовой решеткой, с нашим антирассеивателем света, и потом ее сниму и поработаю со шторками. Цветовая температура 5600 кельвинов, сотовая решетка на приборе и яркость всего лишь 10%. Как видите, светит он весьма неплохо. Давайте переключим все на 100%.
Теперь в студии у меня засветилось настоящее солнце. Но, опять же, одного светильника, конечно, недостаточно, тем более на нем сотовая решетка, поэтому обратите внимание, на мой фон есть такой узкий достаточно луч, то есть заливки по краям практически нет или она минимальна. Есть такая относительно небольшая граница между освещенной зоной и темной зоной. Теперь я сниму решетку растровую с этого светильника. И картинка изменилась, все стало залито практически полностью. Вот так вот и работает этот сотовый не рассеиватель, а наоборот собиратель лучей. Вот как видите, это обычная сотовая такая структура, решетка, у нее небольшие ячейки, и она ограничивает количество света именно в пучке, ограничивает сам пучок, потому что есть линзовые приборы, конечно, у которых перемещаются оптические элементы и позволяют уменьшать или увеличивать угол раскрытия прибора, но в данном случае светодиодные светильники, они просто так не работают. Он светит всем своим полем, тело именно светящееся довольно большое, поэтому при помощи растровых решеток с разными параметрами можно регулировать тоже поток этого света. Сейчас мы переключимся на температуру 3200, и вы посмотрите на тепленькую картинку. 3200 кельвинов — это очень теплое освещение, такой свет. Я даже чувствую, что под ним можно загореть, потому что светильник достаточно яркий. Опять же, конечно, его не хватает, чтобы осветить студию полноценно. Вот за мной здесь небольшая тень, но тем не менее, если я поставлю таких два светильника, то вы не заметите разницы по сравнению с моими приборами, которые здесь стоят всегда. И яркость 100%, конечно же, если у вас много светильников и есть вот такие вот аксессуары, а также вы будете использовать шторки, флаги и прочие устройства для того, чтобы регулировать световой поток и делать красивую световую картину, то картинку можете настроить просто замечательную. Где можно применить Logacam GL200 DMX Bicolor V? Конечно, в телевизионной студии, для выездных съемок, интервью или художественной продукции, для блогеров, которые делают свои съемочные пространства, а также часто меняют локации и световые картины. И, конечно же, для киносъемок, потому что параметры этого светильника позволяют очень точно воспроизводить цвета и свет в изображении. Особенно это полезно для выездного продакшена, где нет электророзетки, можно использовать аккумуляторы, и генератор получается вывести не всегда. Смотрите все модели, включая новые и те, которые появятся в 2021 году. Модели светильников от компании ProLand, это бренд Logacam. Их там очень много, они для самых разных применений, от маленьких камер до больших студийных, телевизионных студий и для кино. Также не забывайте наши социальные сети, это Facebook, Instagram компании ProLand, и заходите чаще на канал ProLand TV, там много интересного, обзоры, уже появляются уроки, какой-то ликбез и очень много полезной информации. На сегодня это все, с вами был Михаил Кобзарь, всем пока!